У нас гости прибывают, поэтому мы начнем, а оставшихся гостей будем уже с вами дожидаться дальше. Всем добрый новогодний вечер. Вот еще один год пролетел, прошумел за окнами нашего дома. Скоро мы его проводим. Кто-то с грустью, кто-то с облегчением. Все по-разному проводят этот Новый год. А жизнь идет дальше. Значит, будут новые радости, новые печали. Все будет в нашей жизни. А вот уже чего больше, это зависит от нас. Было такое поверье раньше, как встретишь Новый год, с каким настроением, такой Новый год и будет. Давайте же мы с вами встретим Новый год с хорошим, веселым настроением. Чаще улыбайтесь, и тогда в вашем доме будет добро, и вы будете счастливы. С наступающим Новым годом! Давайте же откроем будущему наши сердца и улыбнемся доброй лучезарной улыбкой. Я надеюсь, сегодня у нас будет доброе, веселое настроение. Скажите мне, пожалуйста, а вот моего напарника, соведущего какого-то не хватает. Не подскажете, кого? Дед Мороза. Давайте позовем Дед Мороза. Дед Мороз! Громче! Дед Мороз! Дед! Здравствуйте, дети. Хорошо себя вели? Да. Это надо. Хорошо. Я посмотрю по списку, кому тут что причитается. Волшебный праздник на пороге, с морозом, елкой, мишурой, с великолепными огнями, веселый шум и озорной. Он постучится нынче в дверь, в дом ворвется Новый год. Пусть будет он чуть-чуть добрее, без лишних суетных забот. Пусть он подарит нам здоровье и принесет успех во всем. Наполнит жизнь, жизнь дыханием новым, согреет трепетным теплом. Оставьте ради тревоги, обиды, боль, усталость, грусть. Вдохните чистую душою, и сердце будет селиться пусть. Теперь, когда у нас в душе стало немного теплее и радостнее, мы огласим устав новогоднего вечера. Параграф первый. Что новогодний бал открыт. Параграф второй. Сегодня запрещается грустить. Все грустных будем выводить. Параграф третий. Играйте, пойте в этом зале. Для этого мы вас и позвали. Параграф четвертый. Не тоскуйте раньше. Меньше сидите, больше танцуйте.